такая штука. Я сам так думал. Здесь люки вон. Пока тут останься, там не жрать некуда. А предлагали отсюда проехать. Здесь совсем пиздец полный. Вон Defender стоит. Донат. Отсюда проехали. Эфи поехали отсюда. Туда даже суваться не стали. Техника, конечно, кайфовая. Хватает, что это раз, а эти хватает, самые смелые хватает, были. Хватает. Они и засели. Блокировок нет здесь? Нет. Может задеть. Да, ну набор тащит тут. А у него блокировки все есть? Мне кажется, есть. Просто Нива легче. О, пошла. Пичок, едь назад! Ну и пылил, бля, ебать. Кончик на торсе не понял. Ну что-нибудь разгнет точно кого-то, если вот еще там же дали. Пошел! Один, был. О, выехал, неужели? Я застрял. Ебать, блин. Да, чтобы лебедь работал. О, едем. Попробуй стоять. Кстати, он единственный, кто проехал. Туда. Сам первый ехал, все расхуярил здесь, потом никто проехал. Передачу вылетел. По кругу бронь, как панцирь пули, не достигнут Бостона. Пимп фасует рэп в пакеты, словно Коза Ностра. Ты спросишь, отчего так грубо, почему так жестко? Но уйдешь так, не узнав, насколько мне все похуй. Мне похуй, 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 просто похуй. Нет эмоций, мне не хорошо, не плохо, просто.
А тут тебе нравится, как она ебошит? Безумно. Здрасте. Просто назад. Взад, давай. Блять, сложно? Стоп, стоп, прямо. Давай, блядь, теперь вот там под контролем. Рули! Ага. Подожди. Сюда. Все нормально. Бля, ебать могёшь, нахуй. Там, походу, вьём дальше. Согнулась, сука, антенна. Надо будет убрать сюда. Это сейчас по направлению ветра получит. Сука. Что делать-то? Ну мы задели. Бля, здесь мы как дальше поедем? Но назад пути точно нет. Перед нами никого нет. Давай на ходах. Что это тут, блядь, погасло? Бля, этот не пролез. Прям поперек встал. Пойдя на ходах. Все, тут уже обратный вариант нет. Да, стой, что дальше? А сзади, блядь, машина, все, поперек встал. Чё, айда на ходах? Надо лево с колесо закинуть наверх, как тот делал. Бля, она стянется так машину потом. Давай на ходах только. Хуяр, хуяр. Нормально, нормально, бля. Зашли, да? Я не думаю, что мы поднимемся. Бля, здесь втащил. Там бондач пизда. Давай, разгон. Блять, в окно заправило меня, блять. Неплохо, да, она едет. Блять, я весь в глине. Мы все перепрыгнули почти. Ну, уебались один раз только в дерево. Чуть-чуть. Даже не помяли. Ветки, конечно, вообще жесть.
И антенку мою погнули, сука. А, пусть пока так. Ветка, конечно, пиздец. Все там, походу, никто больше не проедет. Нет, левее надо ехать. Вот правда громче. Правее. Им куда ехать? Сюда. Сюда? Нет, а стой. Не факт, стой. Мы можем здесь застрять. Ёпта, я не помню, куда мы ехали. Справа мы ехали. Тут можем застрять, там камни. Еще. Здесь как мы ехали, блядь. Тут такой был разве? А, просто там ехали по луже, там не глубоко. Где? Вот по этой луже. Справа? Да, да. По-моему. Левее, наверное. Не, просто справа проехали, как и все. Топи. Топи, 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 не ссы. Давай, давай. Направо туда не лезь. По колее надо ехать. О, блядь, провалились. Правее. Туда же? Не помню. Блядь. Давай, ебашь. Вообще не помню, когда едешь за кем-то, блядь. Бетонка началась. Не съедь только нахуй туда, в грязь. Левее. Стой, сейчас уйдем туда. Идем. Газуй, газуй. Правее, быстрее, быстрее. А, блядь. Пиздец, ты ездок нахуй. Слышь, там, сейчас-то, блядь, скользко стало. И тогда так же было. Тут, по-моему, просто поле сейчас будет. Нет. Да. Трос забыли. Ладно, здесь остался, никто не украл. Пришлось обратно пол маршрута ехать. Есть! Где был? Там валялся. Его не видно даже. Бля, открыт Волф говно просто. Дичь. Захуячился. Ладно, трос нашли. Слезы еле тяжу, плачу на тех, я плачу на тех.